новости на БТБ. Здравствуйте. Надежды Савченко назначена психиатрическая экспертиза, которую проведут в Москве. Об этом сообщил представитель Следственного комитета России Владимир Маркин. Он утверждает, что украинскую летчицу и ее защитника повестили в установленном порядке. Однако адвокат Марк Фегин на проверке это и заявил, что не получал официальных уведомлений. По его данным, Надежду вывезли из Воронежского СИЗО в понедельник. И на сегодня ее местонахождение ничего не известно. Адвокат допускает, что летчицу уже могли доставить в клинику для проведения психиатрической экспертизы. На 26 сентября назначен суд, где должны рассмотреть жалобу Савченко на назначение ей обследования. Информацию об исчезновении Надежды Савченко сейчас проверяет Министерство иностранных дел Украины, а уполномоченная Верховной Рады по правам человека Валерия Лутковская направила запрос о местонахождении украинской летчицы своей российской коллеги Эли Памфиловой. Боевики на Донбассе нарушают минские договоренности. За прошедшие сутки противник обстрелял позиции сил АТО более 50 раз. Об этом сообщают в информационном сопротивлении. Под огонь противника попали украинские подразделения в Красногоровке, Гранитном, Попасное, Орло-Ивановке, Никишино, Кирилловке. Наиболее напряженной остается ситуация в районе Донецка, Авдеевки и Дебальцево. Договоренности об отводе артиллерии калибром более 100 мм боевики выполняют лишь частично. Одновременно... На границе с Украиной и в северной части Крыма Россия продолжает накапливать живую силу, вооружение и военную технику. Зафиксирована переброска к административной границе с Херсонской областью нескольких комплексов ПВО. Неподконтрольные вооруженные формирования осуществляют огневые удары по позициям украинских военнослужащих. Наибольшее количество обстрелов, в том числе и в ночное время, зафиксировано в районе Донецкого аэропорта. Накануне боевики обстреляли позиции украинских военных в районе Малоорловки и Дебальцева. Сегодня ситуация в районе Мариуполя остается стабильной и контролируемой силами АТО. В то же время в Мариупольском горсовете сообщили об обстреле поселка Толоковка. Он находится на окраине Мариуполя. В результате пострадали 10 жилых домов. В зданиях разбиты окна, повреждена кровля и перекрытие. Электроснабжение большей части города уже восстановлено. Специалисты устраняют последствия повреждения газопровода. Подачу газа планируют возобновить в ближайшие дни. Владельцам поврежденных домов окажут помощь. Мэр Мариуполя поручил обследовать разрушения и составить соответствующие Редактор акты. Сообщение о массовом расстреле мирных жителей украинскими военными, дезинформация российских СМИ, она направлена на дискредитацию украинской армии. Об этом сообщили в пресс-службе АТО. Напомню, вчера боевики показали журналистам и наблюдателям ОБСЕ массовое захоронение возле населенного пункта Нижняя Крынка Донецкой области. Тела якобы были извлечены из шахты номер 22, коммунарская. Террористы заявили, что людей расстреляли бойцы нацгвардии. Эта информация ложная. Ни одно подразделение Национальной гвардии Украины не базировалась возле данного населенного пункта. В Луганской области обстреляли наблюдатели ОБСЕ, об этом сообщили в пресс-центре оперативного командования Север. Инцидент произошел во время одной из атак на украинское подразделение, охраняющее мост через реку Северский Донец. Чтобы сохранить жизнь личного состава и представителей миссии, украинские военные открыли огонь в ответ. Сотрудники службы безопасности Украины задержали организатора диверсии на территории Днепропетровской и Харьковской областей. Установлено, что действовал злоумышленник по заданию спецслужб Российской Федерации. Задержанный призывал к нарушению территориальной целостности Украины, также организовывал антиукраинскую пропаганду и вербовал наемников через интернет-сообщество. Во время обыска в его квартире сотрудники СБУ изъяли компьютерную технику, настроенную на канал связи с Курас... Российской спецслужбы гранаты, профессиональную рацию, флаг Новороссии и удостоверение журналиста российского телеканала. Донецкий Национальный университет переведут в другой регион Украины. Сейчас Министерство образования и науки ищет подходящее помещение и решает материально-технические организационные проблемы перевода. Об этом сообщил министр профильного ведомства Сергей Квит. По его словам, ректор, преподаватели и подавляющее большинство студентов Донецкого университета заняли принципиальную патриотическую позицию. Они хотят сохранить свое учебное заведение и развивать его в дальнейшем. Премьер-министр Украины Арсений Цинюк примет участие в девятой сессии Генассамблеи ООН. Глава правительства выступит на общих дебатах, а также встретится с генсекретарем ООН Пан Гимуном и главами делегаций, участвующих в дебатах. Кроме этого, запланированы встречи с представителями деловых кругов США, руководителями инвест- и финучреждений, представителями неправительственных организаций. 500 миллионов гривен выделило правительство на реализацию программы перехода на альтернативные источники энергии. Об этом сообщил министр Кабмина Остап Семирак. 50 миллионов направят на компенсацию кредитов, тем самым мультиплицировав около 200 миллионов дополнительных средств для замены газовых котлов. Кроме этого, Кабмин предложил специальную тарифную политику для потребителей, которые готовы перейти на электричество или альтернативные источники энергии вместо газа

Областные госадминистрации должны составить перечень социально важных учреждений и предприятий. До 1 октября список необходимо передать в антикризисный штаб с графиком отключения от газа в случае его дефицита. Такое поручение отдал министр топлива и энергетики Юрий Продан. Это поможет сбалансировать потребление ресурсов в Украине и сохранить работу теплокоммунэнерго и газотранспортной системы в целом в случае резких перепадов температуры. Также министр попросил профильный орган Отработать вопрос минимизации работы учреждений, которые используют голубое топливо. А по возможности вовсе ее прекратить с 25 декабря до 1 февраля. Напомню, долг потребителей всех уровней. Перед нафтогазом на сегодня составляет 40 миллиардов гривен. Европейский Союз ответит на угрозу Москвы по поводу внесения изменений в соглашение в Ассоциации Украины с ЕС. Так, еврокомиссар Штефан Фюля прокомментировал письмо Владимира Путина к президенту Украины Петру Порошенко. В нем российский лидер призвал к системным корректировкам документа. По словам еврочиновника, это грозит новым обострением отношений между Москвой и Брюсселем, а также ставит под угрозу срыв в Минске соглашения о перемирии на Донбассе. Фюля потребовал от Путина отказаться от конкурса. В ответ на заключение договора об ассоциации. Реализация его положения и так отложена на 15 месяцев, чтобы российские компании приспосабливались к новым условиям. Япония ввела новые санкции против России за агрессию Москвы относительно Украины. Об этом заявил Генсек кабинета министров в Японии Юсихиде Суга. Японские власти ужесточают ограничения на экспорт вооружений в Россию. Санкции также затронут хождение ценных бумаг пяти российских банков. Сбербанка, Внешторгбанка, Внешэкономбанка, Газпромбанка и Россельхозбанка. Ранее Токио занес в черный список более 60 бизнесменов и чиновников из России. С Федерацией приостановлена консультация смягчения визового режима и заморожен ряд общих бизнес-проектов. Кроме того, страна восходящего солнца запретила импорт всех товаров из Крыма. Но Италия заморозила активы Алексея Азарова, сына бывшего премьер-министра Украины Николая Зарова. Об этом сообщает финансовая гвардия силового подразделения Министерства финансов Италии. Среди арестованного имущества Азарова-младшего виллы и земельные участки на Сардинии за сыном беглого чиновника в Италии числится активы, входящие в компанию ЮГОСТа. В свою очередь она находится в управлении его австрийской финансовой группы Гарда Хандлс. Ранее активы Алексея Азарова заморозили австрийские австрийские власти. Далее она БТБ курсы валюты цены на горючий. Оставайтесь с нами. Увидимся. thank you